Надеюсь, душа, что ты не бессмертна. И жизни других не получишь, а просто исчезнешь. Ты к солнцу взлетишь, загоришься и пеплом по ветру, оставив у глаз неподвижных лишь слабые тени. Подумай сама, ты частенько от радости пела, плясала от счастья, собою бывала довольна. Тряслась ты от страха, от козни рассудка немела, и изо дня в день, как чумная, рыдала от боли. Послушай, душа, мне не выдержать перерождений. Прошу, испарись, улети на луну навеки. Не сможешь — в болото вселись или в куст сирени. Проклятие опять появится на свет человека.